Согласно плана основных заходов в Днепропетровской области, каждый город и район каждые пять лет подвергается комплексной проверке по вопросам гражданской обороны, а также готовность местных служб в случае возникновения надзвичайных ситуаций. Учения задействованы все наши созданные местные службы цивильного захисту. Ну и посмотрим, как будут работать и укажут нам правильность действий, если укажут какие-то недостатки, поправят, ну и покажут готовность города для действий в случае возникновения надзвичайной ситуации. Кто сейчас Какие? Какие обычные цифры давления? 190 на 100. Вы бы не были с нами уже давно. 90 нас отдать. Ой! Давайте.

практические действия служб гражданской защиты города Синельникова, в результате чего была условно отработана водная. Это общежитие по адресу Ватутина, 17. В помещении кухни произошел взрыв бытового газа. На место первыми прибыли 48-я государственная пожарно спасательная часть, которая произвела разведку, в результате которой было обнаружено 5 потерпевших, из них Два легкой степени, два средней степени, один тяжелой степени тяжести. Была произведена их эвакуация, был ликвидирован пожар. Дальнейшие службы отключили, РЭС отключил свет. Газовая служба отключила газ, произвела проверку на наличие утечек газа. Полиция оцепила территорию. Комиссия, в принципе, учениями довольна осталась это показало высокую подготовку служб города Синельникова на возможность развития таких событий в нашем городе.